Доброго ранку, друзі. Ще раз. Ми у кав'ярні «Два кофі» і у відсутність Віктора Душака. Сьогодні я буду підводочку робити. Давайте дочекаємося обов'язково діалогу з нашою сьогоднішньою гостею. Ніяк нас не відпускає тема весняних трендів. Хто сьогодні у нас в гостях представить Анна Зарічна. Сьогодні у нас в гостях дівчина, яка ніколи не стоїть на місці, яка розвивається і покоряє нові вершини. У нас в гостях стиліст, візажист і. И... Beauty муза женского комьюнити Selfmade Group Елена Стенчикова. Леночка, доброе, доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Доброго раночку. Доброго. Я сегодня в роли Виктора Душака. Душак. Дякую. М -м -м. Леночка, мы знаем, что ты недавно вернулась очередного обучения. Розкажи, что это было и какие впечатления ты привезла с собой. Да, вы знаете, такое ощущение, что я все время на чемоданах. Я вернулась с Нидерландов, это было обучение интенсив такой, несколько дней, пять дней в Академии Волос Фарук Systems. Это очень уважаемая такая компания, американская. И с 2005 года, кстати, это, как девочкам нам будет интересно, они сотрудничают с Miss Universe. Их не стилисты делают макияжи, прически, полностью подготавливают конкурсанток к этому конкурсу, поэтому, конечно, было очень интересно к ним попасть, а, тем более, что обучение проходило бесплатно. Да. А, меня вот просто выбрали и предложили. За каким образом происходил выбор, нужно было подавать заявки? Нет, мы сотрудничаем с этой компанией много лет уже. И они вот лучших стилистов-специалистов, они следят, следят за соседями, следят за работой, следят за передвижениями, движениями в фэшн-индустрии, в индустрии бьюти. И вот таким образом происходит отбор. Они сами решают, кого брать к себе, в команду. Почему полягало чай? Обучение по модным тенденциям, по новым техникам, технологиям, по новым продуктам, которые выходят. Вот. И в конце каждый из нас получил сертификат тренера, технолога этой компании. То есть мы можем обучать, <laughs> нести знания в массы. Что было необычного в этом обучении? Может быть, были какие-то особые техники или там какие-то особые задания, что больше всего запомнилось? А, особые задания, да, была, меня удивила быстрота, с которой мы должны были это все сделать. <laughs> То, что обычно выполняется в салоне там, за 2 часа до 1,5, давалось там час двадцать. И это обучение было 30 человек где-то с разных стран, обучение было на английском языке, и это было как в режиме реалити-шоу, там была такая, как я говорила, кухня, это как будто как на одной кухне работает много шеф-поваров. Третьи. 30... Ты, ты, ты готовилась до интенсивной работы там в течение модных показов? Почему такие uh, в, в том числе тоже, да. И было там несколько моек, там был большущий шкаф там с косметикой, и у нас так раз, два, три побежали. Да, у нас был такой полный хаос, но в этом было интересно, потому что нужно было очень быстро сообразить какой у тебя продукт нужен очень быстро работать, четко. И работа, конечно же, в команде была, потому что нас разбили на команды. И мы должны были друг другу помогать, то есть, да, и борьба за ту мульку была, потому что, если все знают, если пару минут в покраске немножко передержать или не додержать, мы не получим необходимый результат. Поэтому, да, вот такая школа выживания у нас была. Почеркнули что-то новое? безусловно, безусловно да, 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 много интересных новых техник, которые я предлагаю уже своим любимым клиентам девочкам, которые я привезла в Кировоград, это практически все модные тенденции и секретики небольшие, которые я узнала, мои девочки уже ощущают. Выключено, выключено на девчатах тренировалась а че для человеки в там чуть-чуть кого? Потому что я бы тут сидел душак, он бы сказал, окей, он бы Что для мужиков? Ну, да, вы, вы знаете, мужчин, конечно, мужчины были в команде, но мужчин не было как модели, и женщин не было как модели, мы тренировались на манекенах. И я говорила своей преподавательнице э, на английском языке, что да, это it's first time for me when I work with dead client. <laughs> да, это первый раз в моей практике, когда, когда, да, когда я работаю с неживым клиентом. А, кстати, не зависит это, допустим, у каждого человека есть свой пигмент, а здесь манекен. Вы знаете, эти манекены уже были крашены, перекрашены, завиты, выровнены и так далее. <laughs> что, в принципе, я не знаю как... ничего про таких маней. Я не, не думаю, <laughs> что существуют манекены для того, чтобы тренировались да, люди Да, да, это за есть на манекен головки, манекен, головки да, да. с волосами натуральными волосами. И вот, поскольку как наши клиенты, да, иногда приходят и у них там там отрос корень, там что-то вот на голове покраски были, а там домашние эксперименты с этой стороны. В общем, собственно говоря, было все очень как в реальности. Ну, так как у нас тема модные тенденции, мы ее продолжаем. Весенние тенденции, что нас ждет в этом сезоне весна-лето? Вы знаете, в этом сезоне, как я увидела, нас ждут 50 оттенков красного. Это и глубокий бордовый, это немножечко розовинки, фиолетовинки, и клубничный блонд, и розовый кварц. Также интересны были перламутровые и холодные оттенки, вот практически, да, седой волос, grey hair. Очень интересные модные оттенки, ну и, естественно, 3D окрашивание, объемное окрашивание, которое приближается к натуральным. Все называют эти техники по-разному, 3D брендирование, балаяж, все что угодно. Я называю это просто пряди. Пряди, которые окрашиваются в разный цвет, чтобы не путаться нормальным русским языком. Ну да, прядки. Да. Это, что прядки, прядки, Естественные прядки, как будто выгоревшие на солнышке. Естественно, всегда в моде. А, и, и что очень интересно мне было понаблюдать, в моде также будут, конечно, неоновые оттенки. Синие, розовые, зеленые для любителей экстрима. Welcome. Сейчас выйдем на улицу, а люди, чух, все модные, все с зеленым волосом. какие планы на будущее? Какие страны? Может быть какие-то фэшн-вики? Я знаю, ты активно ездишь, посещаешь такие мероприятия. Что? Да, да, конечно. В будущем, я надеюсь, что все хорошо пройдет, это будет Испания и вот совсем-совсем она близко, скорее всего, в конце месяца. Если ничего не поменяется, никакие планы не поменяются, то да, будет там необычный Fashion Week. Я как всегда буду в Fashion команде, как стилист нашей украинской Fashion команды. Там, я думаю, что я приеду и расскажу вам об этом. Наті нап ще і ще один іще один регулярний хіст. Ти казала, що ти отримала сертифікат тренера чи технологида тренера, тренера технолога, технолога чи реально набрати групу і яка група як мінімум повинна бути для того, щоб ти організувала подібні курси для всіх бажаючих ну в нашому місті чи можливо з інших міст поз'їжають? Безусловно, ну я думаю, що у мене буде брати к себе, скоріше всього команда фарук України. Если нужна будет помощь, они не будут организовывать эти семинары, тогда я с удовольствием, тем более, как действительно говорит руководитель группы, что я универсальный солдат, я им еще и макияж сделаю, и мейкап, да, и прически, то есть я у них буду в такой команде человек. Это вымога часу быть универсалом в плане стилю, визажу и так далее, и, и зачески, и макияж, и Нарощивание всего, вы, что Да, что вы, вы, вы знаете, так? я пришла к волосам, когда работала визажистом уже много лет, и когда приходит девочка ко мне, и я подбираю макияж, и все не идет, что-то все не то и все не так. И я понимаю, что дело не в макияже, не в цветах макияжа, а в неправильно подрубированном цвете волос, который дает рефлекс цвета и света на лицо, и он неправильный. Если неправильно подобрать цвет волос, могут проявляться какие-то синячки, ты можешь под глазами, ты можешь быть усталый, у тебя проявятся какие-то венки, или наоборот, там, желтизна на коже. Это очень важно. И поэтому, а я не всегда могла объяснить парикмахерам, что я вот хочу видеть, да, на человеке, почему вот так происходит. И поэтому я взялась сама. Вот так я пришла. А стрижка без покраски просят кончики, освежить волосы. Дальше я пошла к тому, что я всегда выступаю за натуральность, за естественность и за здоровье прежде всего. Если девочки хотят очень светлые волосы, она от природы очень темная, я объясняю, что лучше, возможно, пожертвовать каким-то уровнем, тоном покраски, но сохранить волос живым. Поэтому пришла к лечению волос. В общем, это, вы знаете, такой снежный ком, который... Ну, в общем, ты это очень, очень удобно. Пришла в одно место, все сделала, и макияж, прическу, укладку, и, в общем-то, уже королева. Mm -hmm. Лен, ну еще, я знаю, тоже как бы у тебя новое направление. Ты теперь работаешь э, с мужчинами, да? Ты, э, э, расскажи об этом побольше. Тут я знаю, ты посещала мастер-класс тоже. Расскажи да. об этом. Был интересный мастер-класс Барбера из Америки. Он выходец из Львана, если я не ошибаюсь. И да, он давал техники бритья, что меня очень заинтересовало, потому что бородачей становится все больше и больше. Мы видим это и по звездам, и по голливудским звездам, и по певцам, и по футболистам. Это какая-то мода и по... неувядающая. А, ну, да. Я первый Однозначно. на нашем телебачении областном, кто вот. бородой был. Вот, ну как бы опять же, да, сделаем акцент на ухоженности, что иногда бороды выглядят ну, немножко неаккуратно, да, вроде как ты мужчина, э, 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 э. а немножко, да, вроде бродяга иногда. Вот поэтому мы приходим к тому, что нужно ухаживать. И меня это очень заинтересовало, как же ухаживать да, за бородами, чтобы они выглядели действительно как голливудский уровень. Поэтому я поехала на семинар, ознакомилась, но еще впереди очень много обучения и работы, потому что ну, это довольно-таки сложно, это работа опасным инструментом. І здесь быть все чітко вплоть до спеціального кресла, яке розкладується практично в горизонтальне положення, щоб дай Бог не було літальних А Можна на найближчі там рік два чекати ще й барбершопа від сміються говорять барбер-барбі. Така скрізь тебе тебе не бентежиться, тема що класичні барбершопи американські це заклади, в яких працюють виключно чоловіки, які... а за человека. Вот вы знаете, тот же американец, чтобы вы понимали, когда я приехала на этот мастер-класс, было 40 мужчин и одна я. Вот. И он спрашивает, а как у вас в барбершопах? Девочки есть? И все, нет, но я как бы не стала там свой тонкий голос поднимать. А он говорит, странно, говорит, а у нас есть. И у нас практически это норма, что у девушки работают в барбершопах. Это у нас почему-то думают, что работают только мужчины. У, у нас, у нас стереотипное мысли. Нет. Да, но да. Может, да. еще не дошла Мужская территория, мужская зона, и девочкам ход воспрещен. Но как, мне кажется, девочки знают лучше что им нравится, как должен выглядеть мужчина. То, То есть так же, девушки как знают мальчики. детали. Да, да, видеть да конечно, видеть детали. мне кажется, что девочки могут занять достойное место в барбершопах. Надеюсь, меня мой мастер сейчас не слышит, но я скоро стараюсь возможностью и приду как-то до тебя. Очень буду ждать. Какие еще есть вопросы у тебя до гостей? Ну, девчата говорили на початку эфира, что они могут говорить на, на, на темы красы и за часом да, бесконечно. Мы можем говорить бесконечно нам не нужен повод для того, чтобы встретиться даже в ранковой каве. Так как все знают, что мы с Еленой не только лучшие подруги, но еще и... партнери, можна, можна сказати так. Найближчим часом друзі відбудеться прем'єра чергового скетчу, в якому вже до нас приєдналася і Яня. І, до речі, стилістом нашим у рамках цього скетчу була саме Олена Стінчико, за що ми їй величезну подяку висловлюємо. Якби ми могли виписувати грамоти і подяки, вона вже завішала ними всі стіни. Друзі, ви можете опинитись на місці Олени. Будь-який час для вас зручний. Кав'ярня, два кофі відкрита. Навіть у відсутність Віктора Дошака нас тут завжди радо зустрічають, тому Приходите к нам, обязательно поспілкуємося С тебе благодарно. Спасибо. Не огромное. перемикайте канал. Это ранковый као-викенд. Ласкаво просим.